Продовжуємо інформаційний день на телеканалі Еспресо. Мене звати Мар'яна Романяк. І я вже ради вітаю студії нашого наступного гостя. Це я бачу Корчалава, преса та Грузії в Україні впродовж 2005-2010 років. Вітання вам та з Новим роком. Новим року, вас також же дуже рад Згадаємо з вами ці події, які десь сколихнули нас усіх наприкінці 16-го року. Це те, що трапилося між Сполученими Штатами Америки та Росією, що відправляючи назад до Росії 35 дипломатів, і що штати посилюють санкції проти Росії. Поки що ці дипломати ще не потрапили на територію Росії. Ми як... Сьогодні угу. к забрати самоліт, за самолюзані політіло в спецбот. Як розвиватимуться далі події? тому що Обама сказав, що це ще не все. Що можливо попереду ще будуть якісь кроки, чи встигне він ще щось зробити і чи робитиме на вашу До 20 думку? января много времени, ще много дров можна наламати, так сказати. Я думаю, що наступний шаг буде Росія же такого дипломатов, дипломатів, тому що ну, в дипломатии существует такое понимание, як принцип взаємності. А, вот, а ну, я думаю, що это не все там, насколько я розумію, у спецслужб є много матеріалів що відбувалося все це цьому Угу. Але те, що заявляє Путін, що не відправить він ці 35 дипломатів, і е, Трамп, до речі, у своєму твіттері написав, що йому подобаються такі кроки Путіна, що він дуже розумний чоловік. Це все буде залежати від того, що, То есть, я думаю, що може там Володимир Володимирович зіграти таку гру, що я от не відправляю, тому давайте там шукати компроміси, чекаючи uh -huh. приходу в овальний кабінет господина Трампа, але но... Я не думаю, что интересы господина Путина могут совпадать с интересами Соединенных Штатов Америки. И скорее всего это вот как бы сказать, это останется э, рука, зависшая в воздухе. Да? То есть это понятно, что там есть подвох в этой протянутой руке, а Трампу придется делать свой выбор, а выбор, думаю, будет далеко не в пользу политики Путина. Что будет далее? Чи 35 дипломатий на их месяце приедут новые? Конечно. Uh -huh. ну, ну, Є ж определенно количество дипломатів, которые uh -huh. работают там в представительствах или в посольствах. И эти места будут заполняться. Ці санкції, що зараз є від Сполучені Штаті, в Україна також дала свої санкції перед новим роком. Чи якось змінять вони політику Путіна? Чи вплинуть вони все-таки на нього? Політика Путіна змінитися не? може, Особливо в результаті санкцій. Санкції направлені на то, щоб у Российской Федерации было гораздо меньше ресурсов для осуществления своих планов. Ведь почему политика Путина стала агрессивной более за последние годы? Потому что очень много лет были вот эти безумные суперприбыли с нефти и газа. В результате там российский бюджет долго был профицитным, они там создавали фонды стабилизации и так далее, и они подумали в один момент, что они могут уже свою политику на, навязывать там, на постсоветском пространстве на первом этапе хотя бы. Вот, и не жалели денег там, на какие то глупые нацпроекты еще на какие то вещи там их много было вот так вот политика санкций она направлена на то чтобы этих суперприбылей было меньше и меньше их и так уже нету угу. исходя из цены на нефть плюс эти санкции они реально работают но а, теперь путину приходится там, не так агрессивно продвигать эти свои идеи но он их все равно продолжает продвигать потому что он не может от них отказаться как только он от них откажется у него Валится внутриполитическая ситуация, и он это понимает. В принципе, разумеется, что Россия и Путин заинтересованы в сотрудничестве с Соединенными Штатами. Что сейчас будет с Трампом? Или он заинтересован в каких-то добрых отношениях с Россией, из частности, с Путиным? Трамп будет заинтересован во всех тех вещах, что помогут ему внутриполитически поддерживать рейтинг и становиться популярным президентом. Да? Важно, в Америке все президенты пытаются быть популярными, но... Они это делают не популистическими вещами в основном, а делают за счет там роста экономики, роста политического влияния своей страны и так далее. Главный интерес Трампа усилить Америку на международной арене и усилить ее экономически еще будет. Ну она и так самая одна и сам, самая сильная страна на планете экономически. Но он как бизнесмен будет, как все президенты будет пытаться делать ее еще сильнее. В интересе же Путина с самого начала не входит усиление США как таковое, входит усиление своей роли в мировой политике. Это вот, вот тут и заложен главный конфликт между пониманием там, будущего, между Трампом и Путиным. Пока они, естественно, как и все президенты американские, в том числе и Барак Обама, говорят о нормализации отношений, mm -hmm. о том, как будет хорошо и так далее. Но еще раз говорю, дальше вот это стыкается с абсолютно неадекватным пониманием Путина мировой политики. Я думаю, что здесь будет та же проблема, и она обязательно произойдет между ними. Я правильно, она не произойдет там через неделю, две или через месяц, но в ближайшие полгода начнутся первые вот такие холодные заявления в адрес друг друга. Это просто неизбежный вариант, потому что, особенно исходя из администрации Трампа, где представлено очень много военных, у которых совсем другое mm -hmm. понимание величия Америки, нежели у Путина. А можно можна что що таки крок Обама зробив, щоб підірвати репутацію зараз Трампа, а потом, знову ж таки, можливо, на наступні выборы собі не Какие шаги Барака полепши. Обамы, как уходящего президента, не могут влиять на репутацию Трампа как будущего президента? Mm -hmm. Репутация Трампа зависит от того, что будет делать он. Мы слишком там, много конспирологии вкладываем в любые вещи. Есть вещи очень простые. Все вещи, которые делает Обама, они основаны на основе рекомендаций специалистов в той или иной области, которые после ухода господина Обамы с поста президента не будут меняться, эти люди. Эти люди будут продолжать эти рекомендации писать. То, что сейчас делает Барак Обама, это надо было делать года 3-4 назад. А лучше всего там в году 2008-2009 господин Обама тогда считал, что он может договориться с господином Путиным и нормализовать отношения. Сейчас он понимает, через 8, ему понадобилось 8 лет, чтобы понять, что он ошибался. Господину Трампу, надеюсь, придется понимать меньше, потому что администрация республиканцев – это более жесткая администрация. Они немножко по-другому mm -hmm. смотрят на вещи. И они всегда сосредотачиваются на внешней политике. Такие достаточно холодные отношения Россия и Штаты. Чи позитивный самотный вплив на Украину? Чего не маты, мы На Украину позитивное влияние будет иметь политика, которую будет проводить сама Украина. И насколько успешной или неуспешной будет эта страна, не имеет какая разница, какие взаимоотношения будут между Россией и США, если мы не будем стоить того, чтобы нас финансировали, нам помогали. Мы стали партнерами, и партнерами равноправными и достойными, а это зависит от нас, будут нас такими воспринимать или нет. А какие будут там взаимоотношения между Россией и США, это, да, оно имеет влияние, но не настолько большое. Самый важный фактор, который есть в этом всем, какой страной мы станем и как к нам будут относиться, вот ровно настолько. Можно ли считать каким-то важным кроком в сотрудничестве между Украиной и Штатами на 2017 рикта, то, что сенатор Маккейн, например, приезжал сейчас к нас Сенатор Маккейн року. отсюда полетит в Грузию, сенатор Маккейн еще заедет в несколько стран. Это важно, но это не стратегически главная uh -huh. вещь. Сенатор Маккейн всегда поддерживает молодые демократии, особенно он очень любит Грузию и Украину. Это абсолютно известный uh -huh. факт и у него есть свое видение, но сенатор Маккейн... Человек, который на самом деле скажет вот, ровным счетом то, что я и говорил, что все зависит от вас. Он приедет и, скорее всего, озвучит, а дальше, да, его поддержка там, в, внутри Республиканской партии ⁇ это важная поддержка. А, Друзья, информация еще, встречался он в с волонтерами, с громадскими активистами. Он с многими встречался. Вы знаете, с, очень многими, да, mm -hmm. с очень многими, в том числе и с, с оппозицией встречался, и со всеми. Робимо певні підсумки ще сьогодні, в, такий, в перший день нового року, і згадуємо якісь ті події, які зачепили нас в Україні. Були свої злети і свої падіння. Я впевнена, що ви також можете назвати те, що, наприклад, для вас було найтаким неприємнішим за рік, що відбулося в нашій країні. Знаєте, давайте я по-другому поставлю питання. То, що саме важливе що пройзій з нами, воно поки ще не проїзну. Я сподіваюся, що воно пройде. В 2017 году, может быть, не в 2017, может быть, позже, но оно должно произойти. Мы должны полюбить и получить две вещи. Первое, мы должны всегда гордиться нашей страной, что она должна быть в числе не в последних десятках или во вторых сотнях мировых рейтингов, а должна быть на самых верхних позициях во всем, потому что это большая и великая страна. И второе, мы наконец должны почувствовать, и начать там постоянно завоевывать победы это важно все остальное это очень локальные вещи они не могут перекрыть вот эти две вещи которые ну, жизненно необходимы для нашей страны потому что нация должна себя почувствовать победителем тем более такая большая нация как украинская в интервью телеканала СПРС премьер-министр Гройсман пообещал прорыв, это та такие якісные экономические взрослые всего. Я, я бы пожелал бы, чтобы господин Гройсман, президент Порошенко, спикер поруби и все люди, которые есть во власти, не обещали, а рапортовали уже о тех прорывах, которые достигнуты. Еще раз повторю, не обещали, а уже рапортовали о результатах, потому что ихняя задача не обещать. Ихняя задача показывать результаты. На вашу думку, ті люди, які зараз є в міністерствах, ті, хто є в Верховній Раді, чи готові, чи зроблять вони так, щоб потім рапортувати щоб справді те, що вони обіцяють, здійснилося, наприклад, вже в цьому році? Ну, це, зокрема, наприклад, антикорупційна подувари по, по, -по, -по, по тенденціям видно, що вони готові щось робити діляти частично із за своїх страхів. А вони на самом деле, еще раз говорю, вони должны бути смілими людьми, які выходить и докладывать і о том, що вони зробили. Також багато ми про позитив говорили, все те, що відбулося позитивного в 2016 році, зокрема, знову ж таки, та сама судова реформа. є декларування. Я не вважаю, що судова реформа зроблена. Вона в процесі і це mm -hmm. не є результатом. Нельзя можна проміжуточний результат і результатом. Думаете, на наступный рейх воно давать им какие-то результаты? Займется кто-то с этими декларациями? А это зависит именно вот от этих людей, которые выходят нам и постоянно что-то обещают. Гаразд. Щодо антикорупційних нових відомств, які також з'явилися в нас, багато є розмов про ДБР, яке зараз створюється, також там є певні свої, свої нюанси. Це все проміжуточні результати. Я ще раз кажу, знаєте, що таке підведення результатів? Коли у нас є результати, ми можемо чітко сказати, от ми це зробили, і у нас змінилось от це, от це і от це. И мы видим, и все в обществе, никто не может поспорить с тем, что этот результат есть. Я вот всегда говорю, вот что такое результат? Вот, допустим, полицейская реформа в Грузии. Угу. Все могут спорить о чем угодно, но все говорят, ну вот, да, вот мы говорим с людьми в Грузии, они довольны своей полицией. Они верят в нее. Или там реформа в армии в грузинской. Ни один грузин вам не скажет, что... Вот в Украине единственное, что можно сказать, что произошло, и это очень важный момент, наверное, самый позитивный угу. за эти годы, люди полюбили свою армию и они начали понимать, что это самый важный инструмент. То есть армия наконец в Украине стала членом, полноправным членом общества. А еще нам очень важно сделать, чтобы армия стала элитой, избранным частью общества. Так это есть в США, как это есть в Турции, как это есть во Франции, как это есть в Германии или же есть в той же Грузии. Вот когда это окончательно произойдет и люди будут понимать, что в армии служат лучшие люди этой страны. От это я буду считать, что удачный результат. И он, и на самый удачный на сегодняшний день. Дякую вам, дякую за вашу думку. Нашим гостем був Бачо Кричалава, це пресетеше посольства Грузії впродовж 2005-2010 років.